Привет. <laughs> Другий раз пересниму видос. Бо я думал, что подписчика не будет, а тут и не выйд ⁇ Короче, Шум. Нифига себе ты подгон. Нифига себе ты подгон сразу кинул. Я в шоке. Я думал, обычный раунд буду. Нет проблем. Капец, за с метрошником. Короче, что я планирую? Я вообще планирую наши челлендж продолжать. тот самый за один день до, до, до корона. Ну да ничего страшного. Ничего страшного. Я вообще за день реально по-другому планирую. Пофиг. Короче, а за да, то мы в думэтрогуля. Ах обирено. Ладно, куда? Нифига себе ты потопов. Да тебе еще догнать надо. Это жесть. Вот это, конечно, мне попижек подгонки. Тихо дыма продал. а зачем я брав? что купля вот и... Этот бронежилет на четвертый уровень. М да. А куда мы бежим? куда мы бежим? Я понял, куда мы бежим. Мы идем шукать саранчу. Тихо. Я ж не чуть-чуть бы, у меня шлем слабенький. Куда он побежал? Угу. Боже, я думаю, сейчас его пристрелять полностью. Так, что зовут него? Не, на не эпидемии такие. Можно было продать, но я не хочу ящик забывать. Ой, профиль забывать. Что тут? Конечно, может, возьму. Не знаю, нафига мне не вин? Ну да пофиг. Дай ты мне, пожалуйста, с догнать его. Зри, вообще, ну далеко. А поковен! А я понял, Михаил напал, Михаил, Андрей. Андрей напал. location. Утать мне? Спасибо, честно, спасибо. А что ты со мной товская? Я я не хотел, что ты не локал, так перевода бы еще, можно сказать. Катя, я, лутати, в я це не можу выйти вперед, бо що він быстрее біль мене всіх перестрілює. На помощь! Иду, иду я. Шо, китайцы вышли? Я понял, кто. Да подождите меня, пожалуйста. Догнать надо тебе, мне маленький ножка. Куда ты ж? Я понял. Watch out. На верхнем этаже у крыса. Я в офиге! Я не ожидал такого прилета! Все гуд вроде? Ну да, все гуд, никого нема. Ну, короче, сейчас крем морожейку Давай, а вода хорошо. Что он тут выпьет? Mm. Все ко мне! Неплохо, я продам. Так, тупые. Господи, как ты бы догнать? Да, что? Не надо, не надо. Так, тем более мы на места мало. Тут начали пустоты. Надеюсь, мы не почувствуем. Их к че, кстати, знаете, что мы не последнее время, знаете, так до симуля. а хейтеры галим. Это обращение до вас не отдельно выкладывается YouTube Shorts. Если вы не знали, то я не люблю эти дела, эти финты в пабе и так далее. Я гуляю, я, я не люблю эти проигры. Конечно же, было прикольно, ну, не надо мне за это смотреть, за то, что я гуляю. Как можно это для вас окно. Как хочешь, так и, и гуляю. Это для вас. Отдельно выставляется видео. Конечно же будет опять же ПСШ, Нубяра, Питометро Роялем и так далее. Так что честно, мне даже пофиг на ваши документы. Так что заранее вот вам отдельно для вас шорт видео выкладу. Ну я понял, да. Шибок раз, 150 раз. Короче, ладно. Шо, мы сюда тупо, кто стреляет? Фига себе полотило. Тихо. Андрей! Все ко мне! Иду, иду, иду я. А надо не дожуть. Сейчас тут, наверное, выйдет хлопчик горубчик. Нифига себе. Я же такого не ожидал. тупо взять за два раза меня а уложить в ног. Я не ожидал такого дня. На помощь! Тихо! Перехрещусь! Господи, помилуй. Бабайка хочешь напасти. Где ж ты шо за? Чуд бомж, что ты лесна. Чтоб тебя бабуи не перекусили. Да там. Бахну я, пожалуйста, озри. А А где он лазает? Ты ж не мог нас так вот смачно валянуть. Боже, пожалуйста, сорвайся. Где-то тут крыса рядом лазается по любасу. принял. Может, я не почу? Капец, я... А как ты тут выбежал? А ты выбежал? Это жесть. Как ты выбежал? Я какой-то маленький тут гусеныш, не на найти выход. Быренько сматываемся. Все ко мне! Watch out! Хорошо. Ты до меня? Да чего ты ж ты шлягаешь, такое нажимаешься? А, ага, и сюда. Понял. Watch out! Принял. Что там, бабайка? Нормально, нормально. Шо? Спасибо, честно. О, Патрик, я возьму. Патрик, мне не помешают Шо, мы на выход уже топаем? Жаль, конечно, жаль. Ну ладно. Что это? Кто это? О, стоп. А, не, мы... Боже, мне похоже, что я фулл шостый мужик белый. Так инфаркт можно получить с темой, господи, мы уже глюк, у меня белочка уже приходит домой. Я понял, мы на выход. А вот это что ты море тут? Это безопасно. Это кто его кинул? Побежали. Угу, mm -hmm, уже выше, да? Ну да. А кто с этим молики кидается? Это чудовище? Спать лягай. Уголовно, что сейчас мы на педервалы. Все. Идеально. Нормально, нормально. Что-то. А это кто А я понял. Так, ладно, короче, сейчас я, наверное, на ремонт схожу. сад ремонтирую Чер... Черный рынок, стоп. Не, надо мне выкапывать вот все вещи, какие мне надо было. Вот, это продать, вот, это... 150 штук. Нифига себе. 150 штук. А сейчас я... Я сейчас по наверху... Куплю одну фигню. Название... Знаете, это... Норм. Норм. Ой. Слишком богатый на свою сраку соберут. Не потяну я это. Все. А ну. Понятно. Карта не там на... Стоимость выкладки должна быть не менее 300 тысяч. А шо не по классу? Шо не. не... Я сейчас пройду. Мужики, сейчас зачекайте, будь ласка. Зачекайте. Пытание вырешено. А я не понял юмора. О. Теперь все вырешено. Называется, прикупил немножко так вещей. <laughs> да, что ж самое интересное, знаете, что будет? То, что эти двое полюбасы, куча меня. Ну, подписчик, кто полюбас, я не знаю, кто то. Куча меня, я просто так буду, как соплями бьять. Как ветерочек. Добрый день. Добрый вам рано. Я, кажется, пойму, по понял, куда сейчас не будет бить. опять же, в ту сторону. Надо мне первые побихты. Я буду сейчас, я вот так вот разъегнулся сейчас. <с zamanlijk> hmm. Трудя, мастер уже. Вот это то нифига себе. Э, что, -а -а -а. я себе прыжу. Танил ну, не, пацаны. Мега -ящик. Капец, как он не побежал. Мы не их точно надо гнать, на колы. Да сейчас туда нам телепать. Може, сейчас повежу по краю, а вони поверху. Не знаю зачем. Думаю, може піде. Міша, Міша, Міша. Та ніфіга собі вони пішли поверху. Прямо в свидетелей стінки протик. тут чисто, наверное, не туда пришла. А там фиг его знал. Прыжок, прыжок. Еще забью его свободно. Сейчас тоже секунды, кто то выскочил. Не... А, все понятно, она уже побежала. Пробыли вроде ты чилик по комнате стрелял, значит, там и другий должен быть. А, а нет. Это Михаил Степанович. Так, ладно, лутайтесь, пишу я сам себе шугаю что-то. Сейчас на бойсе будет по любасу. Аккуратно. Фух, нема. Ни одного хп не подрали. Это наши? Надеюсь, да. Бо я не глянул на карту. посрать, маленькая ну кухня на фигня. На! Нормально, нормально, стоим, стоим, мы хлопчики, гробчики. Давай, теперь зарядочку на автоматику нашему сделаем. Фарш Тихо, А что ты хочешь, скажи честно? Что? Я, наверное, все возьму. Мне надо, Просто что продать? Все, я у мамы молодец, спырю любался 200, кому 200 тысяч. 200 Иначе показалось бы, что что там был. Чего он так-то сколько быстро поскакал? Да ну не, мужики. А там у меня погоду белочка ко мне приходила. Только что возле Майна сняли. Тут 3 секунды и на 2-3 километра. Я кто-то... Абхулюбовство белочка прохула. Белочка, дурочка, белочка, стрелочка. Господи, уйди от меня. Белочка, уйди от меня. Watch out. Я принял. Да что я принял, не знаю, что. Леди, вася, знал, МКП, пушь. Пушь ты знаешь что? Я дявольщик с молодым капаем сейчас и пушить. Пушить не надо. Сейчас я я не двигаюсь. Мужики, не, я не двигаюсь. Я ему сейчас изюли волю. Я, конечно, не ожидал, не ожидал такого. А, все, мы нас все сдохло. Симулятор. Короче, ладно. Все, я даже не буду гулять, я даже обиделся. Шучу. Are you okay, да, я дуже хорошо себя чувствую. Потратил сколько? 300 тысяч в жопу. Так, дуже себя хорошо чувствую. Так, все. Махаем бока мужикам. Мужикам Все, я даже не буду гулять Так, я вышел с Матрошкой О, 36 левел, нормально Короче Я кош так не получилось. Матрон Нормально, идеально это кто? Я не знаю его. Короче, ладно, мы это заканчиваем видео. ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.